Что? Где я? Я в каком-то старом доме. Надо выбираться отсюда. База. Заперто. Похоже, нужно, чтобы... Как-то это обронить. Стоп, куда у меня лайк? У меня вообще нет. Five days. Пять дней. Что это могло значить? Или может значить? Там что-то есть. Тут. Ладно. О, ключ. Как я его сразу же не заметил. Стоп, это не отсюда. Ладно. Я попробую ножом вскрыть. Жутковато. И лучше дверь закрою. Унитаз. Что? Здесь кто-то поносил кетчупом? Фу. Кто-то поносил кровью. И здесь тоже. И стекло разбито. И зеркало, точнее. Это какая-то бабка! Бежим! Быстрее! Где она? Эй! Ты где? Вот он! Быстрее! Я под стол залезла, ее там нет. Здесь довольно жутковато. Ну как это? Тут очень жутко. Ключ. А, я опять здесь. Новый день начался. О, еще один ключ. Классно. Пора выходить. Папка! Она же пропала. Уже счет. Она пришла сюда. Что на картинах? Картины странные какие-то. Бабка. Бабка! Не надо. Тетя. Маша, не надо. Она убита в крови. Она мне не дает слезть. Слезный стол. Five days. Да что это, блин, означает? Опять он под стол залез, да и пропал. Сумасшедшая какая-то. Тарелки. Или что это? Здесь ключ-карта. Походу я смогу уже сбежать.
Ух, ура, у меня получилось. Осталось только найти что-то, что можно отколоть доски или расколоть. Что произошло? Третий день? Как я умер? Или я не умер? Новый день. Я не хочу больше такого. Опять эта бабка. Мне нужно в подвал спуститься. Ее нужно истребить. Эта бабка, умирай. Пойдем на стол. Успел. Я прямо под стол. Слушай. Куда она кого-то здесь убила? О! Топор. Как раз то, что мне нужно. Сейф. Пятый день. Неужели? Пятый день. Меня предупреждали о нем. Там бабка. Лазерка. А! Бабка! Она появилась! Походу. Тут их несколько. Как раз вот кустинку прошла. Но бля, она люто. Ну все, бабка. Получай. А вот это! Мануть меня хотела? Ну сейчас я тебя вынесу, на! Давай, давай, ой, давай, давай, давай! Да, у меня получилось! А, что? Где я? Я же сбежал. Мониторы. Странное место какое-то. Лучше пора отсюда убираться. Я могу в танк сесть. Ура! Ту-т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 у
Вау! Занесло меня. Тут-то я, бабка!